Poštovani gledalci, pre nego što najavim moje današnje dogodovštine koje sam snimio, najpre da kažem nešto o Dejanu Beriću. Dejan Berić još uvijek mi se nije javio, još uvijek mi nije odgovorio na poruku, vidim da nije i dalje aktivan na društvenim mrežama, ali sam ja potpuno uveren da je Dejan Berić dobro, evo zašto sam uveren, zato što je, ljudi, Dejan Berić ovdje tolika zvezda, toliko je poznat, toliko je omiljen u narodu, ne samo, da kažem, među vojnicima, tako da pre daleko bilo da mu se nešto dogodilo, to bi ovdje već bilo javljeno. S obzirom na to da nije bilo nikakve vesti vezane za Dejana Berića, znači prilično sam siguran da je čovjek u redu, nijednostavno ne može da se javlja jer je na položaju. Što se tiče drugih dešavanja širom fronta, ne znam koliko je kod vas, koliko je u Srbiji javljeno. Pretpostavljam da preko društvenih mreža neki ljudi znaju za dramu koja se odvija u Harkovu. Tamo su naime ukrajinske snage zarobile oko 1500 indijskih studenata i drugih studenata, i kineskih, i ovakve, ali i arapskih, ali najviše i indijskih, oko 1500, i drži ih kao taoce. To je bila čak i tema razgovora između indijskog premijera Modija i Vladimira Putina pre nekoliko dana, i Modi na svaki način, naravno, pokušava da nekako spase te svoje studente, koji su eto u rukama, koji su bukvalno taoci zajedno sa ostalim civilnim stanovništvom Harkova, ali oni su trenutno glavni taoci ukrajinske vojske u Harkovu, koja se, kao i u Mariupolju, kao i u drugim velikim gradovima, praktično krije u među civilima, krije se u civilnim naseljima. E, toliko od ovih, da kažem, glavnih servisnih informacija, da ih tako nazovem. A sada vas pozivam da pogledate šta sam sve snimio danas u obilasku sela koje se zove Granitno je. Ono se nalazi duboko u teritoriji koju su snage DNR-a oslobodile u poslednjih nedelju dana. Znači, do pre nedelju dana Granitno je bilo u rukama Ukrajinaca. Nalazi se nekih 60 i nešto 70 km južno od Donjecka, a na primjer nekih 40 km od Mariupolja. Znači, ono više nije na liniji razdvajanja. Vidjet ćete sami kako su sami meštani reagovali na nas, na novinare koji smo došli sa vojskom DNR-a, a posebno vam skrećem pažnju na detalj koji će se dogoditi pošto pogledate obraćanje jednog vojnika, on ima fantomku na glavi, ja nadam se da ga neću mnogo ofirati, ako kažem, on je Abhazi, inače čovjek, služi ovde u vojsci DNR, i kada se obratio nama novinarima, co sa fantomkom na glavi, ja nisam teo da ga snimam dok su i ostali uzimali tu izjavu, nego sam mu pričao posle posebno. Čućete i sami što je rekao o Srbima, kako je pratio onaj izveštaj sa skupa u Beogradu u petak, a onda ćete vidjeti sami što je uradio. Znači, zaista sam evo i dalje pozitivno šokiran tim pristupom njegovim. Eto, pozivam vas da pogledate neobrađen materijal, sirov materijal koji sam zabeležio danas na putu za Granitno je i u samom Granitnom. Poštovani gledalci, dobar dan. Idemo ka pozicijama koje, da ne ponavljam, ne bih lupio nešto kako se zovu ta naselja, to ću vam reći kad budemo stigli tamo, ali čisto da vam kažem da smo izgledali sada duboko u teritoriji koja je do skoro pripadala Ukrajinsku, koju su zauzimali ukrajinski vojnici. Ovdje čak i automobili koji prolaze i dalje imaju ukrajinske table, ukrajinske tablice. Evo, možete da vidite gde su ovo selo, pritom i tabla na ulazu u selo i dalje na ukrajinskom jeziku. Znači, do bukvalno pre, recimo, nekoliko dana, ovo selo je bilo pod kontrolom ukrajinske vojske. Mi idemo sada ka pozicijama za koje su mi rekli da su Ukrajinci sa tih položaja sve ovo vreme gađali Donjecki okolinu. Eto, vidimo se uskoro tamo.
ostaci ukrajinskih blokposta, odnosno ukrajinskih barikada. Evo, stigli smo u selo Granitno, koje je naše konačno odredište. I sad, prepostavljam i neki neće verovati, ali eno, tamo iza mene pokušavam da uhvatim dva ona vojnika, neću da im priđem jer kažu da ne smiju da pričaju, ali bukvalno ja sam prišao da ih pitam samo je li ovo Granitno je. I oni kažu da, i onda, odakle ste, jeste iz Srbije? Ja ih pitam, pa kako ste prepoznali? Kaže, pa imali smo jednog saborca, Kostu, koji je inače ratovao ovde kao dobrovoljac. Kosta je naletio na minu i ona mu je raznala noge. On je živ čovjek i dalje, u Donjecku je. Probaće, rekli su mi da će probati da ga nekako dovedu u vezu sa mnom, objasnujem ja gdje mogu da me nađu, Kosta je takođe u centru, pa će mu oni reći da se javi u hotel ili kako god. Eto, volio bih da upoznam Kostu, po kome su, eto, odmah su me prepoznali da sam i ja iz Srbije. Inače, je ovo valjda neka zgrada opštine ili šta li je, i vidim da se ovde okupljaju i meštani, evo možete vidjeti za mene kako prolaze. Sad ću da se okrenem pa da vidite da je to neki skup, eno vidite mene iza leđa, znači to je skup meštana. Ovo je period, da tako kažem, tranzicije za njih, jer je do pre nedelju dana ovo selo, kao i dva prethodna koja smo prošli, bilo je pod kontrolom ukrajinskih snaga. Odavde su, kako nam je rečeno, kako sam ja već čini mi si rekao, odavde je granatiran Donjeck. Raspitat ću se kasnije koliko je ovo uopšte daleko od Donjecka i odakle sa kojih su sve položaja gađali Ukrajinci. Они не дают для гражданского населения гуманитарный коридор. Без денег. Ну, цвета нет. Это же вообще поехала, чтобы с карточки. Нормальный человек. Мама дала деньги, с карточки снимает, чтобы жить ребенку. А теперь закрыли, ни карточки не снимет, ни денег у нее нету, ни продуктов нет. И я вот это уже четверо суток не сплю, переживаю, что она там, ничего не знаем, связи нет. Света нет, раз света нет, значит, и связи. Привозите нам уголь, пожалуйста, мы мерзнем. Да. И переживаем, страшно, где что, мерз. Именно как раз. They will be здесь 8 лет, да? Все время, 8 лет. Как было для украинцев здесь? Плохо. Мы стоим там, и очень рады, что приехали. Стреляли везде, возле наших домов. Вот, они говорят, вот ДНР там прячется где-то в домах. А сами возле, я живу вот в районе речки, вот так, да, вот в том районе. Ну, они же стреляли возле сарая, прятались, то возле окон за какой-то сарай, и бухи-бухи-бухи, с этой гранатометы вот такие, что на плече. Вот. Понимаете, какие мозги вынесут целую ночь, под окном тебе бухает, не только вот тут трясется, да, и мозги уже не работают. Вы боялись, а как вы думаете, одна нахожусь в комнате, боятся? Она говорит им, а что же мальчики сделали такое, где свой, а сейчас, когда приехали русские, я медработник на пенсии уже. Вот так, но они с нами обращались. Пенсия у меня. Вообще, вот они, когда мы пенсию оформляли, они даже сказали, мы оттуда справки пили, все те не принимаем с ДНР, не признают там, печати. И всю ту я вот получаю, что на 2000 можно прожить. 2000 до месяца. Это очень мало. Да, ну, да, это да, просто нищая. Я 40 лет проработала, и ветеран труда. Хоть бутылки собирать. Вот. Будешь эту власть воспринимать? Нет, конечно. Нет, сейчас это окончено. Ну,
когда вот это как бы они подошли. Это. Как бы надеемся, что будет. Мы рады, что наконец-то нас освободили. И вот так вот. Просто хочется, чтобы весь Запад знал правду. А то, что информируют, лживую информацию подают всему Западу. Мне просто стыдно было за Украину, что у нас, вот вы представляете, власть никудышная. Ну, это не Запад, это сербский канал. Сербия. Вы знаете, где Сербия? Север? Сербия. Сербия. А, Сербия. О, братья наши. Конечно. Вы знаете, что случилось в Сербии в пятницу? Большой митинг для поддержки России. Да. Это было в Белграде, в столице Сербии. Сербия, да. Сербия поддерживала. Да, конечно. Всегда. Мы братья. Спасибо большое. Привет большое. Это просто, вы слышите сами, как все люди встречи, что все освобождены. Слышите сами, что кажут, как все свои муки и некую вырсту террора проживали в ових 8 година и как все радуют, что все сады конечно в ДНР-у, что все освобождены. Zatekli smo ih ovdje kako stoje, znači ispred ove zgrade, pretpostavljam da je ovo opština, nisam još ni pitao, pravda vam kažem, ali eto, čuli ste ovu gospođu kako priča i šta priča. Isto nam je rekla i jedna njena sugrađanka, Tatarka, koju, eto, moja smotanost sa kamerom je kriva što taj razgovor nisam snimio, probat ću da nabavim od nekog od kolega koji su također snimali taj razgovor, pa da možete i njega da poslušate, uglavnom, eto, bukvalno s kim god sam ovdje porazgovarali ili da je neko od kolega razgovarao, svi do jednog su presrećni što su oslobođeni, što je, kako se nadaju, osmogodišnji teror završen. Evo sad sam saznao zbog čega su se ovi ljudi okupili ovdje. Evo to je opravo pričao i John Patrick Lancaster koji je sa mnom u ovoj grupi novinara. Znači, ovi ljudi su imali samo grivne do sada, ukrajinski novac, i sada je ovdje organizovana za njih razmena. Ovdje piše, znači, ovo je kombi Centralne republičke banke. I oni su došli sada ovdje da se snabdeju rubljama. Sami da sva ovdje lokalna vozila, znači ne ona na tamo kojima smo mi došli, nego ova koja voze stanovnici granitnoga, da sva imaju ukrajinski tablice. Do pre nedelju dana ovo je bila teritorija koju su držali Ukrajinci. Poštovani prijatelji, mesecima se naša produkcija nalazi na udaru cenzure. Emisije nam se brišu ili se na njima ukidaju reklame. Za 5 godina postojanja pokazali smo da naš posao obavljamo profesionalno i bez političkih i drugih uticaja. Cilj nam je da udaramo još jače i da poboljšamo našu produkciju.
Podržite naše napore kroz dobrovoljnu članarinu. A mi ćemo uzvratiti dodatnim novim i kvalitetnim sadržajima. Možete nas podržati pritiskom na dugme Join ili Pristup, nakon čega ćete odabrati mesečni iznos donacija kao i način plaćanja. Celokupna transakcija se odvija na serverima YouTube-a i potpuno je bezbedna. Hvala vam što nas podržavate. I dva hljeba. I dva hljeba, da. Так. А хлеб какой? Белый? Да. Белый. Белый не надо. Забирайте сразу. Я белый не ем. Я диабетик, не белый. Я понял. Понятно. Вы можете 5 лев отнести? Держите, там, да. Там. А вам? Ой. Помочь вам может? Ну, занеси, поставь. Давай. Все. Ой. Куда занести? А туда, в коридор. Ага. Я дальше уже потащу. Белый хлеб нам запрещено. Диабетиков. Понятно. Ну, у вас есть, может быть, соседи, кого надо идти. Ну, она покупает, сама эти покупают, а больше у меня соседей нет. Ну, в том первом доме женщина живет тоже одна. Но она глуховая, глуховата. Может быть, ей надо. В самом первом доме. С той стороны дорог. Как ситуация здесь сейчас? Отлично. Одна беда, света нет. Кушать приготовить целое дело. У меня печка глубокая, паровое отопление. Пока уголь не насыплю, ничего не могу приготовить. Ну, это второстепенный член. А так все хорошо. Как это было, когда украинские войска стояли здесь? Они нас тоже не трогали. Ну, собственно, я и не выходила никуда. У меня ноги больные, я мало стараюсь выходить. Ну, бахали постоянно. Много стреляли. И в 2 часа ночи, и в час ночи. Просыпаешься от того, что пулемет и автомат кто-то там строчил. Постоянно. Это было постоянно. Это неправда. То есть правда, что было такое. Чтобы родить, что сейчас это ДНР и российские войска здесь. Да, ну, пока все хорошо. Никто нас не тревожит, никто не мешает никому, никто ни до кого не лезет. Это очень хорошо. Если мы 8 лет... По телефону не могли поговорить. Подслушки всякие стояли. У вас есть разведчики в ДНР, да? У вас есть разведчики в ДНР? Не поняла. У вас есть разведчики? Родственники. Родственники. ДНР. Тут нет у нас родственников никого. А то, что заняли, уже есть родственники там живут. В Тельманово живут у меня дети. В Донецке у меня дочка живет, а сейчас и внук. Так что, значит, сейчас вы сможете быть на связи с ними, да? Могу, только нету связи. Пока да, но потом. А почему нет сети? Я вообще удивляюсь. Что-то, наверное, где-то нарушено. Спасибо. Спасибо вам. Vi, ДНР армия, так? Да. Вы были между первыми, которыми приехали здесь после украинцев, да? Да. Как было в Гранитном, когда вы уехали здесь? Когда мы приехали сюда? Mm-hmm. Ну вот как вы видите ситуацию, люди были напуганы, но со временем проходило какое-то время, день-два, население видело, что мы пришли сюда с миром, что мы пришли их защитить, что мы не пришли здесь их ущемлять. Что они будут такие же жители, такие же граждане ДНР, как и мы все. Вот. И как бы они к нам нормально отнеслись. У нас не было никаких эксцессов, не было никаких разногласий. Они обращаются к нам за помощью или еще там за какими-то вопросами. Стараемся им всем по возможности помочь, все рассказать, объяснить. Сейчас вот только что проходила женщина.
плакала. У меня, говорит, дочка в Мариуполе с детьми, и я не знаю, как их ситуация. Ну, пообщались мы с ней, она плачет. Я говорю, не плачьте, я говорю, не надо плакать, потому что все нормально будет. Никакие наши войска, кто бы они ни были, никогда не обидят местное население. Если украинская сторона что-то сделает, то только они. Но я вам говорю, что они живы, здоровы, и чтобы вы не нервничали. Смотрел телевизор, смотрел про Сербию, видел митинги, как народ Сербии стоит на нашей стороне, на стороне России, что они поддерживают решение президента Российской Федерации о том, что он признал Донецкую и Луганскую область. И знаю, что Сербия душой, сердцем, все вместе с нами. Как вы чувствовали в этот момент? У меня по коже мурашки шли от радости, что мы не одни. Что Сербия, Россия, ДНР, что мы все вместе. Так мы и должны быть. Мы когда все вместе будем, мы сила. И нас будут уважать. Вы никогда не будете одни. Если сербов, вы никогда не будете одни. Спасибо. Счастливо. Себе. Кабинет. Я вас услышу, приедут же ли? Да, они его заберут, сейчас я наберу. Все, набери, мы... пусть приезжает. Я скажу, окей? Вам все. Все, хорошо. Считай, что он мой племянник. Да. Пошто гледаоци, ово је један зарабљени украински војник, кога одводе на испитивање. Evo, moram ponovo da se pohvalim, samo da što sam Srbin. Ovoj vojnik mi je prišao i rekao, ajde, ostali ne čuju, ali samo ti da snimiš. Evo, sad će da dovedu jednog ukrajinskog zarobljenika. I tačno se tako i on postavio da ja kao snimam njega, u stvari sam obrnuo kameru i posle mi kaže, to je samo za tebe ekskluziva. Eto, bukvalno, znači, to je ono što sam rekao, da ovde su svakom Srbinu sva vrata otvorena. Bukvalno svakom. Ovo su sad već pozicije gde su Ukrajinci bili stacionirani dok su držali selo. Sada će da nam pokažu baš gde su im bile pozicije. Ovo je već negde kraj sela otprilike. I ovo sad gleda na sever, pošto se ovo mesto granitno nalazi južno od Donjecka. Moram da pitam posle da li je ovo rečica Kalmius. Ovde je rečica u Donjeckoj reka. Evo vidite rovove. Koje su ukrajinski vojnici ostali za sobom. Здесь были украинцы, а? Здесь, а он в этот. Находилось, то вот здесь, с этой стороны, перед нами вот прямо осталась опись боеприпасов, которые хранились на складе. Гранаты ВУК, это для подствольника ВУК-25 и коробка ГС, для автоматической гранаты ВУКа. Командир Калиниченко. 10 декабря 2021 года, совсем недавно. Вот, соответственно, еще один документ, та же самая опись. Убегали так быстро, что даже не забрали с собой важный документ. Вот фамилия командира, она прямо здесь и осталась. Угу. Так, далее. Тут нужно еще показать. В самом доме. Пока не снимайте. Была такая прекрасная дверь, надпись 18-я. Там внутри убирали, нет? Знаете? Нет. А кто там будет? Пойдемте внутрь.
Значит так, сейчас внимание, без всяких шуток. Ребятки, все обратите внимание. Сейчас заходим в дом, ящики никакие не открывать, лишних вещей не трогать. Оно вроде не должно быть заминировано, но хрен его знает, понятно? Uh-huh. Это не снимайте, если что. Пойдем, аккуратненько. Упрямо сразу позорую, да не что, надеемся, наверное, что можно будет минировано, яко все прогадали. Дим, тормозни. Сейчас они выйдут. Я говорю, без работы. Не смей дать себе дыр. Вот здесь в этом доме они сидели, получается. И сейчас мы все найдем. Овде им была некая вроде штаба? Нету. Ага. Получается. Тут, в общем, патроны валялись, все проще добро, сейчас здесь ничего нету. Он здесь яко слабо видит. Да, все, приехали мы на два дня раньше. Поволиться. Здесь находилось... Можно ли только еще мало... Видите, окна, да, заложенные, соответственно, ящиками. Это здесь, получается, спали украинские военные. Уходили в полном бардаке, побросали. Ну да, что-то еще осталось. Какие-то элементы экипировки, амуниции, все здесь еще валяется. Вот здесь прямо они и спали. 93-я, видимо, 18-я бригада. Пойдем в соседнюю комнату. Внутри? Да. Здесь были гранатометные выстрелы, как и 70, называем Юрий? Внутри? Боеприпасов нет, но много всякого другого добра. А здесь они, видимо, чинили свою технику, потому что какая-то электроника здесь и осталась. Вот так. Ура. Здесь они жили, здесь они обосновались надолго, видите, утеплили стены. Да, пойдемте дальше. Сколько их было сейчас? Да я думаю, боец кого-то. Здесь мы только на малой части позиции. Позиции протянуты вдоль всей реки, получается. Здесь порядка руды стояло. А здесь сколько? Сколько? А? Айдар. Сколько? Айдар? Да. Айдар. А, да, это... Да, обратите внимание. Во-первых, это у нас очередной документ. Отопление помещений, получается, за подписью начальника штаба первого заместителя командира первого механизированного батальона старшего лейтенанта Сея Левчука. А вот, все по всему... Какая-то листовка с символикой Айдара. Я думаю, кто такой Айдар, объяснять никому не надо. Это один из карательных батальонов. Ну, никому больше не пригодится. Ну, я не услышал, сколько я тебе сказал. Сколько я было, думаю, порядка роты вдоль всей реки, думаю, около роты. И сын я больше разумею, а не было меня сцены, где разу. Это Амидон? В этом доме тоже. Там уже никого? Так давай сначала вот в этот дом скунем, там одну что еще осталось. Но там тут все повыносили. А, хотя... Эво импровизованные телетаницы. Волосно тегова, кои има с украинцы вежбали. И сад более до ово не дирам, јер како су нас упозорили, и ако су очистили руски војници овде. Терен ипак постоји могућност да је нека мина заостала, нека мина изненађења, што би се рекло, тако да је боље да не дирам. Если я правильно понимаю, должны быть дальше за гребнем. Потому что никто прямую их здесь строить не будет, чтобы там не огребать. А вот туда дальше за гребнем, там они должны быть. Возможно, еще дальше. То есть, ну, в том направлении они точно есть. Пойдемте. Я думаю, надолго он
Это вот то, что я говорил, полевой кабель для полевого телефона. Так называемая полевка. Нужно поснимать? Для телефона? Да. То есть там у них, получается, в доме у них находился штаб, судя по всему. Ага. А, и вот вдоль всех позиций они протянули вот такую полевую линию, чтобы была связь на каждом пункте. Сейчас мы дойдем до их одного из КНП, посмотрим, как он выглядит, что от него осталось и куда тянется этот кабель. Пойдемте. Не жил, тот этого не поймет никогда. Ага, украинский. Конечно. Ага. И сейчас ДНР и Россия, да? Контроль над ДНР. Ну да, да, да. И это хорошо? По моему мнению, да. У каждого свое мнение. Угу. Что я могу сказать? Угу. Мне главное, чтобы был мир и все были дружно жили, как раньше. Вы живете на этой улице? Нет, мы живем чуть-чуть выше улицы. Чуть-чуть выше, да? Да. Ага. Они часто обстреляли отсюда, от этих позиций? Стреляли, везде стреляли. Ага. И было случайно, что ответный огонь был на этих домах здесь, которые за нами? Ну как, бывало, а Бог его знает, кто стрелял, откуда стреляли. Ну, факт, что половина, больше половины села разбита. Разбито за эти 8 лет. Что я был 8 лет здесь, а? Ни одного дня не выезжал, ни я, ни моя жена, ни мои дети. Какие были украинцы с вами? Ну как, вроде бы как и нормально бы. Но с другой стороны, мы недовольны были, потому что мы живем на угле, мы на Донбассе, мы не знаем, чем топить. Понимаете, цены такие баснословные на этот уголь. 12 тысяч гривен тонна угля. А у меня пенсии 2000, я инвалид. Я смогу купить этот уголь? Вот что я вам могу сказать. Что вы делаете, чтобы лучше сейчас или? Поживем, увидим. Я надеюсь, что будет очень хорошо. У меня тоже и теща в Донецке живет. Она довольная. И, ну, что я могу вам еще сказать? Как вас зовут? Сергей. Сергей, мы находимся сейчас. А где? Вы находите? Гранитная. Гранитная. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо. Удачи. 2015 года. Производитель монитор, город Харьков. Вот можно подснять, пожалуйста. Здесь все расписано, кто что где произведено. Сейчас. Попробую с картом. Видно, да? Производитель, дата производства. Собственность вооруженных сил Украины. И, кстати говоря, принадлежал, видимо, какому-то украинскому военному с позывным «Физрук». Ну, видимо, военному с позывным «Физрук» этот чехол больше не нужен для каски. Ну, и нам он тоже, на самом деле, не нужен. Кому хочется сувениров, забирайте. Нет? Нет. Слушай, ну. Слушай. Хорошо, мы не можем... Я... Нет, давай мы все снимаем, ты как это ближе, это неправильно. Если могу сказать, знаешь, что ты хочешь... Я тоже могу сказать, что неправильно. Да. Что, хочешь, забери. Знаю тебя. Здесь, парень. Попонимать что-то. Хочешь? По-хорошему, такие окопы должны быть глубиной в человеческий рост. Борта обшиваются деревом или металлическими пластинами. И то есть смотри. Проверяли окоп? Конечно, да. Это загляда, там было безопасно. Это что вытащил? Это то и было то, значит, поред... Zaista sreće i neskrivene radosti samih meštana s kojima je laktulno posle 8 godina što su najzad oslobođeni. Utisak mi je, još jedno moram da napomenem, onaj vojnik koji je mrtav, Adam mi je prišao, za samo što Srbin je rekao, kaže, e, sad ćemo nešto da organizujemo, samo ti da snimiš. Kaže, vidiš, onaj tamo dolazi, to je zarobljeni Ukrajinac, ja ću sada zahvalim da niko ne vidi, a da samo ti možda ga snimiš. Znači, on čovjek, naravno, izašao mi u susret, nije on sad ne razmišljao prvenstveno kolika je to isloziv ili ne, koliko je to zanimljiv prizor, naravno, nije nezanimljiv, ali eto, njemu je bilo jako stalo da samo ja mogu da snimim to. Bukvalno niko od ostalih novinara nije ni primetio, oni su nešto već bili zanimali sa nečim drugim.
a ovaj čovjek je eto meni napravio ekskluzivu. Ne bih ni ja primetio naravno da, da oni dovode, pošto je i taj zarobljeni Ukrajinac, videli ste i sa jedne i s druge strane je bio okružen, tako da ne bih ni ja primetio da mi nije ovaj vojnik skrenuo pažnju. Eto još jednom, znači kakav je ugled Srba ovde, pogotovo posle ovog događaja u petak, u kome, eto, videli ste sami, znači vojnici su gledali, on je sam rekao, eto, naježio sam se kad sam to gledao, znači to šta je, šta su Srbi, šta su Beograđani pokazali u petak, to je toliko odjeknulo kao bomba u celom ruskom svetu, da i ranije su nas volili, a sad nas naprosto obožavaju, eto. Toliko za ovo javljanje, još jednom, znači, da napomenem, sa Dejanom Berićem je najverovatnije, dao Bog, sve u redu, jer da PP daleko bilo da nešto nije u redu, to bi sigurno bilo već javljeno, jer je on tolika zvezda, tako da hvala vam svima u njegovo ime, eto što brineće i pitate kako je, ali razloga za brigu nema. I da još jednom ponovim, znači glavna vest malcene i u ruskim medijima je upravo ta sudbina indijskih studenata koji su u Harkovu zarobljeni i pretvoreni u neku vrstu živog štita. Živi štit postoji i u Mariupolju, samo tamo su lokalni civili iskorišćeni kao živi štit, vrlo mogući i u Kijevu, a u Harkovu, eto, kažem, su iskorišćeni strani studenti, mahom indijski, ima ih nepunih 1500. Toliko za ovo javljanje. Pozdravljam vas, bit će sutra zanimljivih priloga, imat ćemo jedan zanimljiv razgovor, da kažem, intervju, a nastavljamo posle sa javljanjima iz Donjecka. Moje ime je Miro Zarković, pozdrav iz Donbasa, doviđenje i prijatno.